немного взял. Потому что основные это Ты прям сразу понял. Нет, в том-то и дело, что не свежие напитки, но они просто на улице лежат. Ну, они как сухие, но свежие. Ну что, давление держит. Где-то 110-115 температура масла. Может, 1 атмосфера, где-то 1,2, 1,3 температура. Просто я их в основном под чай брал, чтобы это не на углях чай греть. А зовут не надо. Я на горе, я смотрю, ямки какие-то. Я газую, я Кто заводит странно. А если не отключается, то я вот тебе провел. 2000 Digital и 40X. Digital Zoom. 2000 это такой цифровой. Знаю. Представляете, что вы Эти палки от бумажек загорят. А так снимает неплохо. ну все такие умные, что? Никто не сказал ничего. Я могу вот соломинку положить. А где у нас? Шукал навигатор, сейчас посмотрим. Ну, правда, нет. Я тебе скажу, где. Ехать долго. Это тебе опять с этой горы и туда-сюда. Это вот подходит, допустим, пасма. Горит. Да горит, это бумага горит. Уголь не загорится. Ты что, вискарем собираешься разжигать? Это, конечно, хорошо. Но слишком жирно. Так, колу забираю свою. Да спасибо, сынок. А ближайшая у нас далеко, да, Леш? Слушай, подожди секунду, принеси. Может, Валеров через полчаса вернется, Валерка. Можешь ему заказать эту разжижку. Да, пускай привезет. Валер, мы пока